подошли, допустим, к выбору профессии. Mm -hmm. да? Допустим, у ребенка есть какая-то склонность к чему-либо. да. Вот у меня есть девушка-пилот. Реально она пошла на пилота и полностью Умница. прошла весь курс. Умница. Да. Но общество все равно как-то не принимает ее вот эту роль. Ей даже достаточно сложно устроиться на работу. Ну, Вы будете говорить, ну, что логично. ты знаешь, не иди туда, ты потом Нет, не устроишься. Я считаю, что самая правильная позиция быть на стороне ребенка. Вот есть с вашей точки зрения исключительно мужские профессии? Ну, наверное, нет, равно как и нет стопроцентно женских профессий. Ваш сын скажет, я хочу быть воспитателем детского сада. Да, пожалуйста, без проблем. Я вам вот пример приведу, да? Вот мой старший сын, ну, мой старший ребенок, мой сын, которому 16 лет, вот, он говорит, что он хочет быть историком. Угу. Вот, ему это очень нравится. Вот. Есть другая проблема, вот, поскольку он живет в США с мамой, вот, он последние полтора месяца не ходит в школу, например. Вот. И возвращаясь к нашему разговору немного uh -huh. раннему, вот, я, конечно, поначалу пытался даже его как-то попугать, потому что ну, считаю, как бы это безусловное зло да, вот если ребенок, он говорит, я не вижу никакого смысла, там типа я там все экзамены, которые надо, там мне неинтересно все рассказывают, в общем, там ничего интересного нет. Еще вот, да. и он сидит, но, и он сидит дома, он, конечно, там поигрывает в какие-то игры, вот, но он изучает, там, я не знаю, прошустрил всю Википедию. Вот я с ним встречался не так давно, где-то полгода назад мы встречались на нейтральной территории в Европе. Вот, и он просто убил меня это то, чего они не изучают в школе количеством, то есть тем багажом знаний по истории, которым он владеет. Ну, то есть вот можно было тыкнуть, там, допустим, на фактически любую страну на карте, и он мог сказать, кто там, ну, то есть он, и мне рассказывал, кто там правит сейчас, какой там строй политический, какие там были революции, когда, там, кто, значит, когда там, ну, вот, в дальнейшем вот, вот так. это вот. будет приносить деньги. Я думаю, что нет. Думаю, что нет. Это, это, это будет приносить деньги, но не такие а, а, которые... Ведь профессия должна Секу... приносить. Так, секунду, профессия, да. Давайте с вами тогда определимся, что такое приносить деньги, скажите мне, в вашем ну, понимании. Человеку должно хватать на то, что он ну, на, на ту жизнь, которую он выбирает, вот скажем так. Ну, я думаю, что ему будет хватать на ту жизнь, которую он выбирает. Если не будет хватать, вот то кто ему должен заложить мысли, правильные мысли в плане там критериев? А? Как вы думаете? Нет, я думаю, что он сам должен Согласна это себе заражаться. с вами. Возможно, он передумает в будущем, да? Ну, то есть вот он там занимается историей, потом спустя какое-то время ему это перестанет быть интересно. Пройдет там 10-12 лет, вот, я ему эту информацию дам. То есть я скажу, что смотри, вот ты выбираешь эту специальность, она может быть там специальностью, твоей специальностью до конца жизни. Но ты никогда не заработаешь больших денег. То есть, там, для... если ты будешь заниматься предпринимательством, например, программированием, возможно, станешь юристом, там, выберешь какую-то другую специальность просто согласно статистике, согласно информации, которая находится в свободном доступе. Там средние зарплаты историков вот они, средние зарплаты программистов вот они. А через меня. Вот. И через здесь тоже. Ты это понимаешь, мы же в сегодняшнем дне говорим правильно. Для этого нужно быть очень гибким. Ну, это очень важно. Кому? ему в дальнейшем, то есть, вот гибкость ума это очень важная составляющая вообще бульон. Я согласен профессии. с вами. То есть, у тебя там есть. Низкая зарплата, или что-то еще, и ты можешь это менять, или каким-то образом, или тебе не нравится работа, и ты можешь менять, или тебе не нравится окружение, ты можешь менять. То есть, фактически, вот это та гибкость, которую мы можем ну, формировать в ребенке, да, свободу выбора, когда я ошибаюсь, но я не падаю и впадаю в депрессию. Я иду дальше, потому что у меня есть силы, в меня верят, в меня верит мой отец, который, в общем-то всегда в меня верил полностью с вами согласен да и есть еще один очень важный фактор в будущих профессий это эмоциональная компетентность вот она будет достаточно востребована в мире робототехники вот этого не хватает сейчас очень много и курсов там эмоционального интеллекта и так далее то есть он начинает цениться Ничего да? Себе. да и вот ваша профессия как раз позволяет быть гибким в этом смысле